Вітаю, друзі! Це програма Знак якості в ефірі телеканалу Соціальна країна. Мене звати Володимир Волошин. У Франції його називають будь-яке варення. В Україні тільки густою жилеподібною різновидністю. А про приготування смачного конфітюру будемо говорити сьогодні в студії з переможцем кулінарного шоу Майстер Шеф 5» Євгеном Клопотенком. Не перемикайтесь! День добрий. Доброго дня. Ну, в принципі, краще пізно, ніж ніколи. Вітаю вас з перемогою. Спасибі більш того шоу, за яким слідкують багатомільйонна аудиторія, тим більше чомусь також вчаться. От як <сіпіг> змінилось ваше життя після проекту? Таке традиційно банальне питання, але, в принципі, досить. <сіпіг> У меня, в принципе, была жизнь, как и до проекта, я занимался тем, да, mm -hmm. до, до проекта я тем занимался. Я делал варенье, yeah. я улыбался, я делал много эмоций, yeah. я это все делал, все было хорошо, но меня никто не узнавал. Yeah. После проекта я делаю все то же самое, mm -hmm. я делаю много эмоций, рассказываю, улыбаюсь. Mm -hmm. Но теперь говорят, о, Женя, привет. Mm -hmm. До этого я готовил, и говорю, я вкусно готовлю, я нормально готовлю. Ну, кто-то знал, кто-то нет. Думают, а да нет, ты только можешь делать варенье, больше ты ничего не можешь. А теперь, когда я выиграл шоу, оказалось, а, Жень, теперь ты кроме варенья что-то еще можешь. Знаю, люблю. Страва, которую готовит Евген Клопотенко. Нема одного любимца. это, когда, не мно, а это да. когда много детей и ага. вот любишь всех, ну нема самого любимого, все угу. они классные, угу. все блюда крутые. И конфитюр, за крыма. Конечно, и конфитюр это отдельно. Жень, просто. чему э, с конфитюром э, так вот повязал? Да, бутылку? ну это так совпало, потому что я еще до шоу, я на самом деле хотел заниматься как там, ну я очень сильно люблю еду, это я точно понимаю и понимал. А и кто ее не любить? Ну вот да, ну только кто-то любит просто ее покушать, а я хочу жить, я люблю жить, я просыпаюсь, думаю о, розмарин, базилик, я хочу квартиру, чтобы у меня дома было все, куча, куча. Oh, да, да. за этими травмами, банками, да. травмами. Ну я подумал, чем я хочу заниматься. Я подумал, что, наверное, ресторан, я не хочу, потому что это очень сложно. Uh -huh. Доставку еды я не хочу. Uh -huh. Подумал, хотя хочу свою жизнь с едой связать. И получилось, так, что, наверное, делать какие-то сладкие вот подарки. Это было вот, ну, дарить людям какие-то эмоции. И мне нравится где-то делать людям приятно. Я подумал, хм, а сделаю-ка я, может быть, конфитюр. И мы с партнером встретились, пообщались и сделали вот такое необычное варенье, его называем. Uh -huh. Отже, что такое конфитюр? Роз познаем у нас ближе с не кто из тех, кто нас сейчас дывывается, я думаю, уже и так. Занимается проготуванием. Конечно. Но ну, есть перевод из французского. Кранструктур означает варенье. Да, джем, перевод с английского означает варенье, mm -hmm. а мармелад с португальским означает варенье. Поэтому, в принципе, это все одно и то же. Это варенье. Но конфитюр, в чем его специфика? В том, что мы варим его по специальной технологии. Мы добавляем минимальное дозволенное количество сахара. Например, если это вот, абрикосовое, мы берем килограмм абрикос и берем пол килограмма сахара. Мы это добавляем разные там цедру, цедру апельсина, лайма, лимона. Мы это упариваем в небольших таких кастрюлечках специальных. Ну, не такое, что там 100 литров варишь, а по чуть-чуть мы варим, да, так, три недели мешаешь, пока она приготовится. А по чуть-чуть мы варим, и специфика ну технологии, которую мы мы ее не изобрели, мы ее просто усовершенствовали. Мы подошли к приготовлению варенья с точки зрения ресторанного бизнеса вот так вот. Мы не просто как коротко да то есть раскрываю сейчас технологии приготовления, потому что по принципу ну как бы как коммерчески, когда вы сварите 300 банок, вы поймете, что это не коммерческая это лучше этого не делать. Ведь чего заложить правильно приготовление конфетиров. Ну во-первых, это любовь, это самое главное, а второе это правильные пропорции. Вот и все. Когда mm -hmm. ты берешь, например, апельсин, мы делаем, вот можно делать конфитюр из апельсина. Берешь апельсин, бросаешь, как у нас любят из корок, корки mm -hmm. посрезал, с сахаром сварил. хе hey, hey, самое известное в Украине варенье из апельсиновых корок. А мы делаем по-другому. Мы берем апельсин, снимаем вот так кожуру, беленькие, потом снимаем мембрану, потом достаем только маленькое филе. И мы делаем, апельсин, делаем апельсиновое зарнято варенье. Зернята это завышает. Нет, зернята мы тоже убираем, только да. из маленького филе. И поэтому, когда ты кушаешь, закрываешь глаза, так, так да, открываешь глаза, а ты во Франции. И перед тобой такая Франция, Франция. Поэтому очень важно правильно. Из правильных продуктов, правильные вот э, долечки. Это все очень важно. Вот самое так вы вдосконали технологию портования? Да, да, так Или и было. Ну, важное? как было? Когда ты первую тонну апельсина перечистил за неделю, тогда вот я начал все удосконаливать, Потому что я понимал, что э, это тяжело. То есть не могу я... тонну, ну, тонну апельсин. Це, мабуть, як вся ця студія, вот так, даже більше, мабуть. І... И... Руки були оранжевого кольору. Все було оранжево, була куча порезок, куча всього. І потім подумав, що треба все усовершенствувати. Я почав э, міняти, робити такі вот уже більш бізнес-підходи. І, ну, чуть вийшло. Але ж не тільки з апельсинів і абрикосів готують конфітюр. А, ну, конфітюр можна, ми називаємо це так, Варенье можно сварить даже из мечты, если добавить туда сахара. Это звучит очень так красиво и хорошо. Поэтому.. Класс. Можно взять, если у вас мечта это лимоны, можно лимоны, mm -hmm. если мечта это маракуйя, можно взять маракую. Если мечта это лук, можно лук. Если То, -то меч... конфитюр может быть и салоном. Нет, сладкие, это же сладкие. Конечно. Почему? Mm -hmm. Ну почему же? Ну ты же добавляешь сахар, сахар как консервант. И поэтому mm -hmm. почему же? А что я беру лук, это сладко, а, морковка, это сладко. Добавляешь везде сахар, и оно будет грейпфрут. Ну то есть это все очень игра вкусов. Берешь любой продукт и делаешь его сладеньким. Когда ты начинаешь заниматься теми или иными вещами, ты обязательно можешь познакомиться с их историей. Да. Вы знаете про историю конфетюра Каким был раньше? Конечно. Ну раньше одно первое первое варенье, которое было в мире изобретено, это было из айвы, собственно говоря, потому что в очень много пектина. Это такое желирующее вещество. Uh -huh. И в по -по португальском называется мармелу. Marmelo, э, Marmelo. Это, мармелло это айва, в переводе с португальского. Поэтому первый был мармелад, мармелло. Uh -huh. Это вот оттуда все пошло. Потом было много разных разных интересных историй, там что э, э, Рахат лукум есть такое, как-то его yeah. да, его с ним сопоставляю, что это uh -huh. тоже было один из прародителей варенья. Потом было много историй, что э, в Англии какая-то там женщина привозила много апельсин на корабле, но все апельсины начали гнить, и она сделала из него добавил туда сахар, сварила. ее звали Джейн и как Джейн Джейм, и начали называть его Джемом было еще такое э, французы говорят что это мы придумали мы мы крутые мы придумали мармелад и mm -hmm. они говорят так что э, однажды э, болела королева Мария ее звали и она заболела ну каким-то болезнью грипп наверное был и пришел к ней доктор mm -hmm. и, э, и что он сделал сделал из за варенье и когда он это все готовил, он этим ее вылечил. А параллельно бегал... Выпором. Ну, не, не, он приготовил, она поела, выздоровела. Я не понимаю, это, конечно, истории странная. И там бегал Паж э, и кричал «Мария Маладе». По-французски это «Мария заболела». И он всем кричал все «Мария Маладе», «Мария Маладе». Ну и получилось «Мария Маладе», что это такое. История тьма. Где правда, да, Ламят, я, я не знаю, ты. так что все исчезает, да. Как-то так. Но no, uh, можно сказать, что вы так уж створили эту историю uh, Конечно, uh, Мы первая компания на рынке Украины. Раньше это были просто руки, вот эти вот. Теперь уже мы компания, uh -huh. которая у нас 25 человек работает, буду думаю, больше. Мы первые, кто мы законодатели производства варенья вручную. Вот про это поговорим уже в не частині знаку якости Не промыкайте у нас смачна сегодня розмова. Смачна і солодка у нас сьогодні розмова із переможцем кулінарного шоу Майстер Шеф 5» на телеканалі СТБ. У нас Євген Клопотенко. Да, да, я тут Такий активний як от, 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 не не так, як варення. Да? Бо деколи буває, питають, як в тебе справа, як відпочивається? каже, ти відповідаєш відчуваєш себе як в варення? Як в варені? Ті все хорошо. Ні, ні, у мене все по-другому. Я супер енерджі, мені постоянно свідки це я... супер-енерджі? Я Жену не знаю, ну, наверное да, сахар это простой углевод, который нужен для того, mm -hmm. чтобы быть активным. Наверное, одна ложечка варенья это есть секрет. Вот как раз про корыстные речевины и про корыстность конфитюра и варенья такого поговорим, <связываем> uh, давай, давай, давай. Uh, Ну, я скажу так, что есть просто, сахар считаю, что это очень вредно, очень плохо, но на самом деле сахар это простой углевод, который нужно для того, чтобы работал мозг. Ну, и... тем больше вы его мало додаете. Ну да, минимальное количество для того, чтобы это как консервант, чтобы оно сохранялось, uh -huh. поэтому что я советую? Я советую одну ложечку в день варенья. Это то, что нужно для того, чтобы ты спишь такой, проснулся так на кухне приполз, такой. Чтобы не было варенье. Да, чтобы не было вареный. Да, и поэтому, ну, оно, если в дозах небольших, это полезно. Конечно, если скушаешь 2-3 банки варенья, все боятся девочки поправиться, но от двух ложек конфитюра ты не поправишься, ты поправишься от кусочка хлебушка намного быстрее, потому что э, есть сложные углеводы, есть простые. Это простые углеводы, это э, очень нужно для того, чтобы быть энергией. Вы видите, наверное. Женя, вы являетесь, какие девчат сейчас про экраном? Но ну, ну, зрадовался. Ну да, да. Я, я, я про это каждый день рассказываю. Что на самом деле можно кушать варенье, можно ничего страшного в этом нет, можно не бояться, наоборот, это нужно, потому что это это. Я пропоную вам зараз проедаю такую интересную историю про тувание конфетуры, какие сказуские траплявцы. А, ну да. Тут, тут не, ну было не самое интересное, не знал, это в, в начале было как мы взяли, эм, мы думали, что мы искали рецепты на французских сайтах, подумали, как что возьмем там какой-то рецепт было что-то варенье из молока, думаем, ой-ой-ой, мы Красавчик. сейчас придем на рынок Украины, да. варенье из молока и просто разорвем рынок молока купа. Молока купа. Думаю, ну что, просто молоко это странно. Начали его варить, добавили туда сахара, варим час, два, три, четыре, оно не густеет и не густеет. Пять, шесть, думаешь так, что происходит? Потом что густеть. Мы еще пробуем. Она а какой вкус был? Как у сгущенки. Варенье из молока, это сгущенка, так-то, ничего, что. Мы подумали, ладно, ладно, все исправим быстренько, взяли чили, перец чили, сделаем молоко с чили, добавили туда перец чили. Пробуем не острое, там 2, 3, 4, 5 перца плавают, думаю, что такое, почему оно не острое? А как оказалось, что молоко нейтрализует действие э, перца чили, поэтому если вы что-то острое съели, вам нужно съесть или сметанки, или молока, и все будет окей. Okay. Я вчера чистил перец чили, мне попало в, гла попал в, глаза mm -hmm. перец чили, я умылся молоком, и все Серьезно прошло. Серьезно, молоко да, Да, отца, да, э, да. да, И э, Мы відставили, он, наверное, у нас полгода стояло, ми жалко было выбросить, но это было. Мы його не ели, потому что было очень странное ощущение. Я не знаю, насколько это тактично запитувати про рецепт приготування. Может, хотя одного строки студента студента? Конечно, да. Ну, без проблем. Ну, например, абрикос ром. Простой mm -hmm. рецепт. Абрикос берешь ром. Да. Берешь килограмм абрикос, так. добавляешь полкилограмма сахара, так. варишь на протяжении 20 минут. В конце добавляешь 50 грамм рома, mm -hmm. золотой ром, э, был бы идеален. Mm -hmm. э, он в течение 10 минут выпаривается спирт Мы стерилизуем баночку, закрываем, готово. И все? Mm -hmm. <связываем> а с чем лучше спожевать вот у каждой... Просто взять ложку и варенье. И... Ни в коем случае. Сердце, сердце а -а -а -а, врача. Нельзя так говорить. Ни в коем случае. Это то, что вот варенье, у нас как принято, варенье, кусок хлеба, стакан молока, телевизор, вот это вот намазано, бабушкина. Uh -huh. Нет. Мы конкуренты бабушкам, извините все бабушки, которые смотрят, но что я, как мы советуем, конфитюры очень вкусно кушать с разными продуктами. Мы повышаем mm -hmm. культуру питания в Украине, в принципе, что мы делаем? Варенье из лука, очень странно, сладкий лук, что варенье из лука, что вообще происходит? Но вы возьмете кусочек колбаски, чуть-чуть варенье из лука, пробуешь и мир меняется. Берешь абрикос-ром, берешь йогурт, добавляешь, смешиваешь и мир меняется. Mm -hmm. Берешь сыр-бри, берешь... Камамбер, добавляешь туда чуть клубничка с мятой и сходишь сходиш с ума. Берешь, например, стейк, туда добавляешь яблоко с розмарином, помидор с базиликом, и сходишь сюда. ума. поедань так уж и дуже багато. Наикраще, чего вы выделите, так Ну, У каждого ви. есть свое, у каждого малыша есть mm -hmm. свое идеальное сочетание с каким-то продуктом. Мы специально прорабатываем так, чтобы у каждого, ну, вот, Кожна сокуса єкої та вод ідеальне сочетання. От е, про таке ідеальне співпадіння конфітюри з тим чи іншими продуктами харчування. Ми продовжимо спілкуватися з Євгеном Клопотенко. Вже за мить не перемикайтесь. Да, Вітаю вас, друзі! Це продовження про програми «Знак якості у нас в гостях засновник гастромайстерні майстерні конфітюр, переможець кулінарного шоу «Майстер-шеф 5» Євген Клопотенко. Так, Євген. вона да, да, я, я тут перед нами. Ваше, ва, ваше мистецтво. Діти, діти. Ваше Я життя, дітьми, дітьми mm -hmm. називають це все. Mm -hmm. Все ж таки, нас цікавить рецепт найдешевшого приготування. приготування найдешевшого. І взагалі, наскільки це дорого? От В домашніх умовах, наскільки треба часу затратити? для цього? Ну, no, насправді самі продукти це дешево. Очень дорого це. Это... Баночка, наклеечка, mm -hmm. тканюшечка, работа, это самое дорогое. Mm -hmm. Самое дешевое, они все недорогие, на самом деле. Берешь, ну, летом, летом, берешь помидоры. Или килограмм помидор, добавляешь туда полкилограмма сахара, готово. Берешь абрикосы, килограмм абрикос, полкилограмма сахара, готово. Просто нужно варить не тонны. Это я не люблю, когда у нас вот куча клубники так что надо сделать надо закатать куча варенья там mm. мама три недели там mm -hmm. ли там три дня это варит ругается как мне это все надоело сколько я можно это закатывать и катать это варенье катает потом зимой две баночки сели потом пропадает варенье пропадает что сварим самогонку или как у нас там или шо? Или выбросим ну думаешь но зачем, забродить, зачем делать 30 тонн этого варенья сделайте три баночки но хорошего не нужно варить маленькая кастрюлька с такого будет... размера да? да и будет вкусно откройте покупайте Кушайте, а все остальное, остальную клубнику, малину, все, что пропадает, чтобы позвоните мне, я вас куплю это все. Ну, заработайте денег, зачем вы просто... Вот я как раз я взял баночку mm -hmm. до рук, дивлюсь, томат, базилик. Да. А какие еще необычные ингредиенты можно побачить в конфитюре? Ну, лимон имбирь, наверное, ананас с перцем чили, яблоко с розмарином, киви лайм, банан, банан с абрикосом, луковый конфитюр, слива со сливовым вином, клубника. Это все, э, все эти смаки, которые вы открыли? ну Что да, конечно. Поводу, да? Не, ну, апельсин с лавандой еще тоже. Ну, это мы украли у французов, но вообще да. Но французы же сто лет его едят, а тут мы сделали все Ого, что-то новое в Украине. Жень, скажи, будь ласка, а можно купить якісний конфітюр вот в супермаркетах, в магазинах? Может, только нам. Ну, мы отличаемся тем, что мы делаем все вручную, и качество, которое делаем мы. Можно сделать только вручную. смотреть С точки зрения бизнеса это очень плохо, потому что лучше купить 15 тонн клубники, поставить машину, машина все переварила, готово. А у нас нужно каждую клубничку потрогать, это очень сложно. Можно купить нас, мы самые качественные, и этим отличаемся от других. А какой рецепт наискладнейший? Все-таки над чем нужно по пути, и над чем часто пути, потому что, в принципе, так же потребую, наверное, часто. Ну, есть, наверное, апельсин с виски. Апельсин с виски это очень сложно, потому что нужно сначала снять цедру с апельсина, потом выдавить... Сок, потому что этот сок настоялся, с виски там около двух дней. Его нужно один раз проварить, отставить, mm -hmm. чтобы он еще постоял. Потом это все. Ну, это вот очень сложно, и очень сложно mm -hmm. из шишек. Мы делаем еще из шишек летом. Из шишек. Ну, конечно, Да, маленькие в мае они так как раз начинают только напитываться соком. Они такие yeah. еще мягкие-мягкие берем, собираем. И также с сахаром они там наставятся, по длительной такой технологии это очень сложно. Mm -hmm. А все остальное уже мы научились, но ничего сложного нет. Попереду День всіх закоханих, День mm -hmm. Валентина. Да, От, да. З яким смаком у вас асоціюється це свято Конфітюру, і Що ви порекомендували приготувати чоловікам вдома для Все. Є, ну, є <кху> а понятно, що можна <кху> взять, открываешь холодильник, все, что я береш, добавляешь сахара и <кху> готово. Но є <кху> сложный рецепт, который буквально вчора придумали. Берете мартині. Так. Да. Берете груши, например, или, или клубника с голубикой. Ну, покупайте, вот идете в магазин, покупайте какие-то ягоды, угу. варите, берете ягод, полкилограмма ягод, 250 грамм сахара, оно варится, а в конце добавляете грамм 300 очень много мартини. И получается, у вас будет в баночке половина мартини, половина. Э, половина вот прям яг... так разделится, да? С... Ну да если, да, если правильно залить и долго uh -huh. не варить, просто заливаешь и все. Оно uh -huh. буквально три... минутку должно постоять в кастрюльке, снимаешь и заливаешь в баночку. И насыщенный, когда ты будешь кушать, будет насыщенный такой аромат вермута с кислинкой и ягод. Это будет божественно. Это то, что мы как раз передумали, ты рассказал. Секрет. Я От... Зараз відчути цей аромат, але без приготовления... Конечно, ніяк невозможно. Навигде. Но uh -huh. вот мартини и ягоды одновременно. Афродезіакт трішки. І потім вечір удасть. Та все ж скільки часу потрібно? Довго? 20 хвилин. 20 хвилин для того, щоб Щоб зробити літр варіння. Ну, зачем тонну? Тонну це багато, а літр це двадцять мінут. Хто такий справжній конфітюрмейстер? Який він повинен бути? І навіть якщо людина цим не займалася ніколи, то хоче на день святого Валентина приготувати. Зрозуміло, потрібна любов. Що ще треба? Можна смотрети на мене. Я мені каже, що я очень похож на француза. Я очень похож є доля правды, да. Ну вот, да. Есть... мне кажется, что я похож на, uh -huh. на самого идеального конфитюра. Конечно, это очень звучит так опрометчиво Я <laughs> так типа. Хвалю себя, но тем не менее, э, наверное, тот у кого есть страсть uh -huh. и любовь к, при к приготовлению еды. Uh -huh. Это, наверное, самый лучший конфитюр мастер-мастер. Uh -huh. Да, вот. Любишь это все? А вот цены у нас в Украине на конфитюры на европейских тем. Mm -hmm. Ну, Франции, а, в Бельгии. Фран, ну да, ну как бы у них стоит это все 3 евро. Баночка. Ну, ну да, а у нас это стоит где-то по 2 евро. Ну, курс меняется. Поэтому, в принципе, цены во Франции чуть дороже, но у них там по-другому все. Там очень много таких, как мы, а у нас мы одни. Поэтому, наверное, у нас варенье стоит дешевле, чем конфитюр, Но конфитюр у нас стоит чуть-чуть дороже, чем варенье, но потому что технология очень сложная. То есть, в принципе, цены в Европе чуть дороже не намного. Наприкінці нашої розмови, Жень, давайте уявимо ситуацію, що зараз от мужчина стоїть на кухні, почав варити конфітюр Вімкнув ввімкнути на соціальний країн, о! Підказка. І що б ви зараз йому підказали і порадили? Або ж А, Просто нужно закрити, Переставити що у вас є в холодильниці. Любой овоч, любой фрукт. І просто взяти этот фрукт или овоч, добавити туди сахар. Потом открыть такой, у каждого из кладочка со специями, да? Взять любые специи, бросить. Только бросить это с любовью, чтобы все исходило отсюда. Вот если ты любишь, например, что-то даже свои самые страшные фантазии. Например, у меня есть э, черный перец, и у меня есть кабачок, который пропадает. Возьму-ка я черный. Берите кабачок, берите сахар, добавьте черный перец, и будет необычно. Нужно все свои страхи и всю свою вот, вот, любовь раскрыть и отдать. відправити в баночку, це те, що я советую. совята за смачну розмову. Ми дякуємо гастромайстерні конфітюр за те, що сьогодні таку смачну програму ми провели. Програму Знак якості. Зараз на екрані електронна адреса телеканалу Соціальна Країна. Будь ласка, пишіть про ті чи інші теми, які вас турбують. їх обговоримо в нашій студії. Також на екрані номер телефону для потенційних наших рекламодавців та партнерів. Ну і не забувайте вже в ефірі нові проекти телеканалу Соціальна Країна. Актуально та важливо.